В Германии позакрывали все АЭС, а тем временем Польша, она вроде как не торопится закрывать свои угольные электростанции. Более того, ведет переговоры с американцами о строительстве атомной энергетики у себя. Как это вообще вписывается в всю стратегию блока? Ну, мне сложно говорить за Европу, мне неинтересно говорить за Европу в силу наличия документа Repower EU. То есть, вот есть окошко в 2 года, ломать голову о том, что может выгадать за эти 2 года Россия для себя, занятие такое не самое перспективное. Зеленую сделку Евросоюза в 2020 году принятую никто не отменял. В соответствии с ней к 2050 году Евросоюз должен вообще отказаться от использования ископаемого топлива, то есть от нефти, газа и угля. Что касается атомной энергетики, принято решение о том, что она относится к возобновляемой, как ни странно, к низкоуглеродной и так далее. В 2022 году, нет, в конце 2021 года это было решено, соответственно, все страны Европейского Союза имеют полное право строить у себя атомную генерацию, в том числе поддерживать такие проекты со стороны государственного бюджета. Зеленая таксономика, так называемая, применяется в полном масштабе. Что касается строительства в Польше атомных электростанций, когда лет так 45 тому назад я ходил в школу, появилась поговорка о том, что на 3 вещи можно смотреть бесконечно долго: как течет вода, как горит огонь и как в Польше строят атомную электростанцию. Ситуация, похоже, меняться не будет. На день сегодняшний те меморандумы, которые подписаны с американской компанией Westinghouse, это то, что есть в активе. Вестингаус последний раз была замечена в строительстве новых атомных энергоблоков в Китае, где усилиями китайских машиностроителей были доведены все 4 энергоблока. Ну, с того момента Вестингаус, пройдя процедуру добровольного банкротства, сменил владельца, новый владелец на мировом рынке электростроения просто не замечен. Способны они это делать или нет, никто не знает. Что касается подписанного с тем же Вестингаузом соглашения о строительстве атомных станций малой мощности, все, что могу по этому поводу сказать: у Вестингауза нет проектов атомных станций малой мощности, которые были бы одобрены государственным регулятором Соединенных Штатов Америки. Соответственно, ну что из этого следует? Референтных блоков, то есть блоков, построенных вживую, уже работающих, где можно оценить уровень безопасности, качество работы и так далее, тоже просто нет. Может, конечно, продолжаться разговор о том, что такие блоки надо строить в Польше, я ничего против не имею, пусть продолжают разговор. В свою очередь, есть еще один технический момент. Для таких станций требуется ядерное топливо с обогащением по содержанию делящегося изотопа уран-235 до 19,5%. На всякий случай, чтобы понятно было, вот есть природный уран, в нем урана 238, основного изотопа 99,3%. 0,7% это уран-235, вот про который вы в школе слышали. Нейтрон ударил в атом, в ядро урана, оно развалилось на 2 части, 2 свободных нейтрона вылетели и так далее. Это только про уран-235. То есть из 100 килограммов, ну, из килограмма 7 грамм участвуют в таком делении, остальные просто присутствуют. Для того, чтобы в активной зоне реактора было больше делящегося материала, нужно больше урана-235. Такое топливо имеет английскую аббревиатуру HALEU, high, не буду даже переводить, обогащение до 19,5%. Такое топливо производит ровно одна компания на этой планете, называется она Росатом. Поэтому, разумеется, мы не имеем ничего против развития любых проектов атомных станций малой мощности. Пусть строят. Это хорошо. Одна из причин, почему это не строится, тоже известна. Компании, которые ведут такие проекты, интересуются у правительств своих государств, где мы будем брать топливо. Ответить, что у Росатома как бы сейчас неудобно, поэтому такая мертвая ситуация. Теоретически такие заводы по производству такого топлива лет за 8-10 построить можно, но вопрос компании, которая готова инвестировать в такие заводы: покажите, как мы будем
возвращать инвестиции, дайте нам долгосрочные договоры на наше топливо. Те компании, которые проектируют атомные станции, говорят, мы не можем проектировать, у нас нет уверенности в топливе. Ну, такая вот замечательная ситуация. Хорошо, давайте перейдем тогда поближе к нашим делам. Стало известно, что «Газпром» построит в Беларуси завод по производству СПГ. Не могли бы вы вкратце объяснить, зачем он вообще нужен белорусам? Это будет экспорт или сугубо внутренние какие-то потребности страны? Это малотоннажное сжижение. Малотоннажное сжижение всегда касается внутренних проектов. Внутренний проект Беларуси намертво связанный с Россией. Да, есть идея о строительстве заправок, но для этого надо будет приводить в порядок законодательство. Строится это в особой экономической зоне, рядом с аэропортом совместное белорусско-китайское. Там это делать можно, законами можно заниматься спокойно, не спеша. Требуется это прежде всего для БелАЗа и МАЗа, которые намерены перейти на производство грузовиков своих с двигателями, для которых СПГ топливо. Требуется это прежде всего потому, что есть достаточно серьезный запрос со стороны России. Мгм. Все очень просто. Ага. Для чего это нужно России, тоже можно понять. Многое оборудование, используемое на всевозможных месторождениях, где идет карьерная добыча, угольных, железной руды и так далее, список огромен. Вопрос, если глубокий карьер, и если у вас грузовики работают на дизельном топливе, то действительно есть серьезная проблема с качеством воздуха. Людям там надо работать, а в облаке дизельного дыма, ну, очень тяжело. СПГ с экологической точки зрения намного более чист. Если раньше началась тенденция закупать подобного рода технику в Штатах, в Европе, в Японии, в Китае, то есть предложение со стороны Беларуси. Ну, вот мы вместе и задумались, а для чего нам, собственно говоря, японские КАМАЗу, если мы можем совершенно спокойно работать на БелАЗах и МАЗах. Ответ из Беларуси, но покажите нам, что такое СПГ, чтобы мы хотя бы для того, чтобы отработать технологию, где-то могли его взять. Да, пожалуйста. Мгм. Касаемо нашей энергетики, как у нас вообще продвигается импортозамещение? Потому что поступила информация о том, что Татнефть отказалась от модернизации Заинской ГРЭС. Там зависимость от американской сверхмощной турбины. General Motors ее производит там мощность 500 мегаватт или 500 с лишним, что-то такое. У нас как сообщалось о том, что мы сделали мощную ГТД-110М, но у нее мощность, ну, там, порядка, да, 100 с чем-то мегаватт. Идут ли у нас... Вот она потому и 110. 110. Да. А, есть ли у нас какие-то работы по сверхмощным турбинам? Хотим ли мы их как-то импортозамещать? Вообще стоит ли вопрос об этом? Потому что по таким вещам я ничего пока не нашел нигде. Ну, если говорить о сверхмощных, то дальше силовых машин, у которых есть паровая турбина на 1200 мегаватт, мы пока действительно не замахивались. Речь идет именно о газовых турбинах. Так, опять же, чтобы было понятно, э, паровая турбина, где-то кипит вода, образуется в трубопроводе газ под большим давлением, подается на турбину, пара вращает турбину, дальше понятно, выработка электроэнергии. Газовая турбина в камеру сгорания подается под давлением природный газ и атмосферный воздух, и на турбину направляют горючие газы. Никакой воды, то есть вот, то, что сгорело под большим давлением, пошло на турбины. Действительно, не в советские времена мы не занимались газовыми турбинами большой мощности, и сейчас только в последнее время об этом задумались. Причина, ну, на мой взгляд, тоже понятна. Именно в Советском Союзе было предложено централизованное теплоснабжение, что повышает КПД электростанции в 2 раза. Причина тоже понятна. Вот сверхгорячий пар, обычно его нагревают до температуры градусов 30-400, прошел турбину, но он не остыл. Он не остыл до атмосферного температуры, точно он не дошел. Его просто отправляют в теплообменник. И мы получаем горячую воду. КПД паровой турбины 35%, теплообменник еще раз 35%. Итого 70%.
При этом вся мировая технология турбин борется за каждый процент КПД, здесь двойной скачок. И, разумеется, у нас потребности в газовых турбинах, напоминаю, самая холодная страна на планете, нам вполне хватало. То, что мы сейчас решили на это пойти, здесь есть такой момент, что ну, газовым турбинам вообще вода не требуется. У нас горит просто газ, и ни про какую воду думать не надо. Они более маневренные, не требуется нагревать, перегревать пар, вот ничего не надо, просто подали в камеру сгорания все, что нужно, и получается. Распределено по машиностроительным компаниям, энергомашиностроительным компаниям, на мой взгляд, было достаточно удачно. Силовые машины взяли на себя создание газовой турбины мощностью 65 мегаватт, объединенная двигатель-строительная корпорация, входящая в состав Ростех, 110 мегаватт, и 170 мегаватт – это тоже силовые турбины. Были созданы конструкторское бюро, большая серьезная работа, здесь металл надо подобрать, температура газов горения, ну, понимаете, это не 300 градусов пара, это 600-700 градусов, сплавы подбирать надо и так далее, и так далее. 110 мегаватт только что отрапортовали в составе теплоэлектростанция ударная, введена в строй, все испытания проведены, все в порядке. В следующем году ожидается серийный запуск турбин мощностью 170 мегаватт, и, соответственно, это дает возможность проблемы в Татарстане решать ну, не одной огромной турбиной в 510 мегаватт от General Electric, под тремя блоками по 170 мегаватт от силовых машин. Все. То есть не сказать, что это оптимальный вариант, но заниматься еще и научно-исследовательскими опытно-конструкторскими работами на 500-мегаваттные, на 300-мегаваттные. Ну, во-первых, для этого требуется инвестиция. Стараниями нашего замечательного Центробанка инвестировать в научные разработки сейчас просто дорого. И это серьезные расходы. И это время, которое мы тоже потеряем. Я думаю, что вот этой комбинации 65 мегаватт, 110 мегаватт и 170 мегаватт мы свои собственные проблемы можем решать совершенно уверенно. Кроме того, в соответствии с соглашениями марта этого года, во время очередного визита российской делегации в Тегеран было подписано соглашение о стандартизации всех технических стандартов, а это возможность работать с государственной корпорацией МАПТА. Есть такая в Иране. Вот она умеет выпускать турбины мощностью до 350 мегаватт и в значительно большем количестве, чем у нас в России. Что производственные возможности Объединенной двигателестроительной корпорации на день сегодняшний 2 турбины 110 мегаватт в год. Силовые машины декларируют, что и турбины мощностью 65 мегаватт до 8 комплектов в год и турбины мощностью 170 мегаватт до 8 комплектов в год. В Иране в 2,5 раза больше. То есть, опять же, общими усилиями можем решить достаточно большое количество проблем, не прибегая к помощи сторонних, так скажем, государств, не отличающихся своей цивилизованностью. Роснефть недавно сообщила, что делает обсадные колонны из полимеров. Как вы вообще считаете, насколько топливо-энергетический комплекс России может перейти на полимеры, вот эти углепластики и все прочее? Это в перспективе может быть в ближайших 10 лет. Потому что они, получается, дешевле, долговечнее, не подвержены коррозии, но мы производим порядка 1% от всех вот полимеров в мире. Мы производим уже порядка 5% с запуском на полную мощность Амурского газоперерабатывающего завода и Амурского газохимического комплекса процент станет еще выше. Этот проект для нас совершенно доступен. Вопрос только, сможет ли Роснефть сосредоточить у себя тех людей, которые этим займутся. В ближайшее время начнет работать на полную мощность полимерные заводы Иркутской независимой компании, добывающей нефть и газ в Иркутской области и в Якутии. Это еще одна возможность. То есть у Роснефти здесь палитра партнеров для переговоров по такому проекту вполне достаточно.
Мгм. Вообще, возможен ли окончательный уход там, от металла в нашей энергетике, в теке, на вот эти вот углепластики, полимерные материалы? Или там доля максимальная, там, условно, там 30/70 возможно? Давайте так. На прошедшем в Тюмени нефтегазовом форуме была целая сессия этому посвященная. Я еще для себя окончательные выводы не сделал, потому что там действительно было представлено немалое количество производителей, больших и малых, достаточно большое количество запросов от наших крупных добывающих компаний. Мне кажется, что весьма перспективный проект. Хорошо, я понял. Спасибо вам большое, Борис Леонидович, за то, что нашли время на интервью.